Добрый день, друзья! Сегодня у нас автомобиль V40 2013 года. Автомобиль приехал он у нас с отступом посторонней передней части автомобиля. Ну, в итоге оказалось, что проблема была в амортизаторах, неисправность. Один из них потек. Вот мы их уже демонтировали. Здесь у нас стоит 1.6 дизель. Вот, очень сильно по вибрациям нагружен этот мотор. Мотор ситроеновский. Вот, и все знают, кто работал с этими моторами на автомобилях, они, скажем, достаточно большой диапазон вибраций издают. Ну, отсюда, собственно, там достаточно много проблем по электрике, по подвеске получается. Вот, амортизаторы мы сняли, сейчас будем разбирать. Итак, вот один из амортизаторов мы сейчас уже менять будем. Он, если посмотрите, не рабочий шток, в общем-то, мертвый. Ну, обратно не выходит. Устанавливать будем оригинал.